Доброе утро. Сейчас покажу, как что получилось. Вчерашние работы, чем закончились. Теперь двор выглядит вот так. Короче, все отровнял. К той приспособе, которую я вчера вам показывал, я приделал сверху уровень и попытался сделать двор ровным. Надо, чтобы прошел дождик и все уселось немножко, будет понятнее. А пока идем собирать гранаты.